Куплетов громкие раскаты стихли. Некому варягам спеть, ведь скальд в ненастный вечер, когда неистово метался ветер, отправился на шторм смотреть. Он вспоминает лик тот чудный, что увидал минутой трудной средь волны рифов, лик сирены штормокудрой. Вдруг камень шаткий громом сотрясенный с обрыва полетел в шторм неуемный, скальд вместе с ним в объятия гневных волн. И навсегда утих звук лиры тонкострунной, и заглушает ветровой тихий плач сирены штормовой.